Лечение кашля барсучьим жиром. Барсучий жир от кашля – действенный способ устранить неприятный симптом. Полезные свойства продукта обусловлены богатым составом и отсутствием химической обработки. Средство является полностью безопасным и может применяться при лечении заболеваний верхних дыхательных путей. Состав и польза лечебного средства. Жир барсука является главным запасом животного на период спячки. Поэтому в нем находится внушительное количество полезных и питательных компонентов. Благодаря этому запасу животное свободно может перезимовать. Компоненты, входящие в состав жира, полезны не только для барсука, но и для человека. Питательные микроэлементы поддерживают общее состояние и здоровье. Обусловлено это высоким содержанием витаминов. В основе барсучьего жира содержатся следующие компоненты: витамины, жирные кислоты, органические кислоты. Природный компонент богат витаминами А и Е. Они благотворно воздействуют на организм человека, активизируя процессы регенерации и роста. Без этих компонентов невозможно иметь здоровые волосы, кожу и ногти. В совокупности витамины положительно влияют на гормональный фон и участвуют в процессах кроветворения. Жирные кислоты. Они характеризуются антиоксидантным действием, принимают участие в обменных процессах. Жирные кислоты позволяют укрепить нервную, эндокринную и сердечно-сосудистую системы. Основные свойства природного компонента – оказание помощи при болевых синдромах в суставах и позвоночнике, омоложение кожных покровов, улучшение кроветворения, укрепление иммунитета. Природный компонент положительно влияет на защитные функции организма. Поэтому его часто применяют для лечения, а также предотвращения простудных и вирусных заболеваний. В каких целях применяется барсучий жир, характеризуется общеукрепляющим, противовоспалительным и иммуностимулирующим свойством. В большинстве случаев средство применяется при ослабленном иммунитете для восстановления организма после перенесенных заболеваний или хирургических вмешательств для устранения гнойных процессов при истощении организма, для восстановления обменных процессов во время серьезных воспалительных заболеваний, в частности пневмонии и туберкулезе, для нормализации работы пищеварительной системы при старении кожи, для лечения заболеваний крови. С этой целью средство применяется курильщиками и астматиками. Барсучий жир помогает от кашля детям, особенно если симптом не проходит в течение нескольких дней. Лечение кашля у ребенка средство используется при различных поражениях, в том числе простудных патологиях. Для детского организма барсучий жир не несет опасности, поэтому его можно использовать в качестве отхаркивающего лекарства. Природный компонент активно применяется грудничками для лечения кашля. С этой целью средство втирается в спину, грудь и ноги перед сном. Для усиления эффекта жир рекомендуется употреблять в чистом виде 3 раза в сутки, натощак. Данная схема лечения позволяет получить значительные улучшения спустя 5 суток после начала приема средства. Использовать жир можно не более 1 недели. Если у ребенка наблюдается тяжелое патологическое поражение верхних дыхательных путей, сопровождающееся изнурительным кашлем, курс лечения может составлять месяц. При необходимости прием жира повторяется спустя 2-4 недели. Устранить кашель и усилить отхаркивающее действие жира поможет молоко. Для этого ложка средства разводится в стакане теплого напитка, для улучшения вкуса добавляется немного меда. В таком соотношении жир лучше усваивается. По аналогичному алгоритму средство применяется в любом возрасте. Как принимать в профилактических и лечебных целях барсучий жир используется до 3 раз в сутки по 1 чайной ложке. Желательно принимать его за час до трапезы. Лечебно-профилактические мероприятия могут длиться около 1 месяца. На длительность процесса влияет заболевание, его течение и общее состояние ребенка. На протяжении года повторять профилактические курсы необходимо с периодичностью в несколько месяцев. Перед применением средство растапливается при комнатной температуре. Подогревать его не рекомендуется. Применение барсучьего жира при кашле зависит от интенсивности симптома и возраста ребенка. В период с 3 до 6 лет достаточно 1/3 чайной ложки. С 6 до 12 доза увеличивается вдвое, с 12 до 16 лет можно применять целую чайную ложку. Дополнительно проводится растирание стоп, спины и груди. Однако делать это можно с 3-летнего возраста. Продается жир в аптеках как в чистом виде, так и в форме капсул. Читайте далее, какие способы лечения заболевания.
Как можно распознать заболевание у ребенка на ранней стадии? Что можно предпринять, если у ребенка начался сильный кашель? Что делать, если кашель у вашего ребенка никак не пройдет?